Всем здорово, с вами Прогитарист. Сегодня я делаю кавер на Виктор Цой «Стук». Провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра, но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово. Вот так звучит. О, у меня так рука устала этот бой играть уже. Причем он такой трудный. Так, давайте вам объясню. Ну, вообще-то нет. Всем пока.